Итак, сегодня третий день, и мы будем смотреть такую тему на английском How to esteem your pastor. How to esteem your pastor. Как познать своего пастора. Да, но не точно передает мысль. Так, не только как познать, а еще как. Кто понимает по-английски? Хорошо, давайте тогда место Писания найдем. 1 Тимофею 5, 17 по 20 стихи. Достойно нашествующим пресвитерам должно оказывать сугубую честь, особенно тем, которые трудятся в слове и в учении. 18 стих. Ибо Писание говорит: не заграждай рта у вола молотящего, и трудящийся достоин награды своей. Обвинение на пресвитера не иначе принимай, как при 2 или 3 свидетелей. Согрешающий обличай перед всем, чтобы и прочее. Нет, это не. Значит, по 19 стихе. Достойно нашествующим пресвитерам оказать сугубую честь. Другое место Писания, которое я хочу, чтобы мы посмотрели, это 1 Тимофею, 1 Фессалоникийцам, 5, 1 Фессалоникийцам, 5, 12 по 13. Просим же вас, братья, уважать трудящихся у вас и предстоятелей ваших в Господе, и вразумляющих вас, и посчитать их преимущественно с любовью за дела их, будто в мире между собой. Эстим. Окей, тогда мы возьмем по разным разделам. Первое, как познать, как знать своего пастора. Как знать, как приблизиться, как знать своего пастора. 1 Фессалоникийцам 5:12. Просим же вас, братья, уважать трудящихся у вас и предстоятелей ваших в Господе, и разумляющих вас. На это самое украинском, как там звучит? Благаємо ж, браттями вас. Шануйте тих, що працюють між вами, і у вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І у великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Так, то же самое, да? Какая разница? Что такое шануйте? Посчитать. Старшинуй. Старшинуй. Ставить, ставить вечер. Вот это слово, которое я искал. Старшинуй. Вот. Старшинуй. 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 Да, старшинуй. Старшинуй. Да? Как написано? Старшинують. Вы украинцы еще спорите, но вы какие это сами патриоты. Вы даже украинский не знаете. Старшину так и написано. Начните все читать украинскую Библию. Побыстрее дойдет до вас. Вот по-английски это значит, что посчитай их высоко. Не просто как-то посчитай их, а оказывай честь. Посчитай высоко. Особенно сугубую честь. Вот как сугубую почтение. Да? Старшину, значит. Вот это общая тема. Как оказать сугубую честь. Или как посчитать сугубую. Или как сугубую. Старшинует. Как старшинуют свои пастырей. И дары служения. Не только пастырей, и дары служения. Научитесь оказывать высокую честь, достойную честь вашим
вашему пастору и другим дарам служения. Вот то, что я отец сказал. Давайте тогда начнем с этого 1 Фессалоникийцам 5:12. Просим же вас, братья, уважать трудящихся у вас, и предстоятелей ваших в Господе, и вразумляющих вас. Библия просит нас уважать. Каким образом мы можем уважать? Каким образом мы можем посчитать и оказывать честь нашим старшим и предстоятелям нашим, учителям нашим? Это значит не только пастор здесь, но все, кто учит, и даже их помощников. Это мы говорили уже о 5 дарах служения. Все их надо посчитать. Это есть дары служения, дары Божьи для церкви, которые даны нам, через которые наши нужды должны быть восполнены. Каким образом нам это делать? Прежде всего, самый лучший способ, как посчитать и оказать сугубую честь. Именно честь. Там не написано деньги пока. Там не написано что-то другое. Просто честь. И вы удивитесь от того, что я сейчас скажу. Но самый лучший способ, самый первый способ, как оказать сугубую честь человеку, который трудится в слове ради тебя. Человек, который не кушает, постится, идет молиться, ищет Бога, по ночам не спит ради тебя. Чтобы ты состоялся в жизни, чтобы ты укрепился в Господе, чтобы ты нашел себя в жизни, и чтобы ты познал Бога, твоего Творца. Самый элементарный способ, элементарный. Как нужно и как можно посчитать его, это посчитать его через познание. Удели время, чтобы познать его. Чтобы понять его. Вот, лучше вот так. Через познание, через разумление, через понимание его. Поэтому, если вы член какой-то церкви, или если вы ходите в какую-то церковь, каждый человек должен быть под каким-то лидером. Первое основное, с чего вы должны начинать вашу христианскую жизнь, это начните с того, чтобы понять, чтобы изучать, чтобы познать и познавать этого человека, чтобы вы познали его боль, его стремление в жизни, его стандарты, почему он такой, какой он есть, что побуждает его быть таким, какие его движущие силы, почему он такой стремительный, настроенный, решительный, почему он так жертвует, так как он делает, почему он так кричит, как он кричит, почему он так переживает, какие его боли, какие его мысли, что он хочет достичь, что он хочет добиться в жизни. Потому что только через разумение вашего пастора, понятие его, только через это, друзья, вы сможете начинать знать, какую роль вам сыграть в том, что у него в сердце и в служении. Потому что только тогда, когда вы начнете познавать его, вы сможете знать, как же вам понять его, когда он будет учить вас. Как вас понимать его поступки, его мотивации. Он может говорить какие-то слова, которые на первый взгляд, слова огорчающие, слова обижающие. Но когда вы понимаете его, когда вы знаете, кто он такой, когда вы знаете его мотивации, тогда вы не обижаетесь. Вы воспринимаете не слова, которые он говорит, которые обижал вас, или которые не устроили вас, или потому что он вам не делал комплимент, или потому что он прошел мимо вас, он вас не видел, не замечал. Вы это уже не будете на это так обращать внимание или расстраиваться от этого. Вы будете понять, что это человек горит чем-то. Ему некогда, я понимаю его. И это вам фраза знакома. Я понимаю его. Я понимаю его. Потому что когда вы можете так говорить, что вы понимаете человека, тогда
Понятно, почему вы не можете так реагировать, как уличные люди на него реагируют. Понятно, почему на каждое его слово не возникает у вас стишки с ним. Понятно, почему вы можете сострадаться с ним. Понятно, почему вы можете поставить себя на его место. Надо понять человека, который вас ведет. Надо познать его, узнать его. Если вы будете знать его, еще третий, то, что я сейчас сказал, если вы будете знать его, тогда вы сможете знать роль вашу, ваше место в том, что его ведет. Или я уже это сказал? А какие два я сказал предыдущие? Если вы будете знать его, то вы сможете понять то, что он несет, так? Если вы будете знать его, то вы будете понимать его, вы не будете обижаться на него. Если вы будете знать его, вы будете знать место, какую вам быть, какую роль вам играть в его месте, в его сердце, в его крики, в его переживании. Вы должны выделить время для этого, чтобы изучать своего пастора, своего лидера, чтобы знать его. Друзья, проблема, почему люди переходят от церкви в церковь, во многом случае, не всегда так. Иногда это правильно, иногда это Дух Святой ведет. Но в большинстве случаев это потому, что люди обижены. Они не поняли, кто-то так реагировал, кто-то так не так сказал, кто-то так не сказал. Детский сад. И это все обиды, и эти все расстроенные чувства друг к другу, это только из одной причины. Потому что они не понимают основное в этой церкви. Или в той церкви. В той церкви они так даже там нету любви. Потому что человек не понимает. Что если он будет нести любовь, любовь будет везде. Они ждут от любви. So, любовь это так и есть, что нужно давать. То прежде чем ты почувствуешь, что она тоже приходит к тебе. Но если ты будешь только искать, значит ты эгоист последний. Ты потребитель. Поэтому, когда люди говорят, что нет там любви, это потому что они потребители. Нет разумения, нет понимания. Потому что ты хочешь, чтобы тебе дали. Написано, что 3 вещи, по-моему, которые говорят дай. Одно из них, вы знаете, что это такое? Гроб. Не насыщайся. Дай, мне не хватает. Ты же не воняющий гроб. Ты другой. Ты живой. Ты жизненный. Иисус говорит, что гроб это там, где украшено внутри, наружу хорошо, но там внутри что творится, ужас. Поэтому люди, которые постоянно говорят, что-то не хватает, все неправильно, вот я такой. Значит, там что-то ужасное творит внутри. Наружу, да, все в порядке, но воняет внутри, гниет. Гроб всегда гниет внутри. Но не гроб, это как гроб, да. Закрашенное наружу. Вот как Иисус говорит, гробы крашеные. Вот об этом и притча написано, что 3 вещи требует всегда. Дай. Это глотание, желудок. Одно из них. Второе из них гроб, который никогда не сочищается. Всегда жизнь берет. Поэтому, когда вы есть такой, который говорит, там не хватает такого, там нету такого. Вот тебе постоянно не хватает, ты гроб. Ты что? Гроб. Значит, что-то воняет у тебя внутри. Какой фасад бы ты не имел, говоришь, я такой, не, вот у них все неправильно, я только такой. Значит, все. Основное не понял. Что любовь надо отдавать, а не только требовать у всех и заявлять, что не все не такие, а только ты вот праведник нашелся. Это как рассказ ко мне, когда люди приходят ко мне и говорят, что я прихожу из моей церкви в вашу церковь. Примите меня, пастор. Я говорю, почему? Как только что я слышал, что там нет любви, я говорю, я вас не принимаю. Потому что вы начнете говорить, что скоро здесь тоже нет любви. Человек, который говорит, что где-то нет любви, это потому что он сам не дает любовь.
Потому что он только хочет принимать, потребитель. А это то, что не насыщаемое. Гроб не насыщается. Всегда требует, что-то не хватает. Дай. Значит, гроб почему не хватает? Потому что там внутри что-то гниет. Что-то пахнет плохо, там погано называется. Что-то пахнет погано там внутри. Что-то там смердит, друзья. Поэтому ты говоришь, пастор, мы хотим к вам перейти. Я говорю, почему? Любовь не хватает. Все. Где-то смердит что-то тут. Что-то тут смердит. Вот мудрость Божья. Потому что если действительно там была бы не хватила любовь, ты же, значит, у тебя хватило, получается. Тогда раздавай. Заражай другими. Этой любви изливай. Итак, друзья, вы должны понять, трудиться, чтобы понять, работать для того, чтобы понять вашего пастора. Слушай, друзья, когда вы понимаете пастора, многие вопросы сразу отпадают. Кто-то говорит, а какой пастор сегодня настроение? Нормальное настроение, я знаю. А может быть, он на меня обиделся, я иду, может быть, не так выгляжу? Нет, пастор не до этого. Пастору не до этого. А это не так. Поэтому не переживай напрасно. Вот так. Поэтому познать пастора, это первое, то, что вам надо делать, если вы хотите состояться в любой церкви. Начните, Бог же вас привел к Нему. Бог нашел вас. И видел, что дар, Он есть дар Божий для вас. Чтобы вы состояли в жизни. Вы помните, если бы вы знали, если бы ты знала дар Божий, ты бы просила. Что это значит? Потому что то, что ей нужно, уже заключено, уже закладывано все в этом даре. Поэтому если бы она только знала бы, если бы ты знала дар это, ты бы просила, ты бы знала, что все, что тебе нужно, уже в этом даре есть, ты бы тогда уже просто просила и брала. В чем дело? Но потому что ты не знала, ты не можешь просить. Надо знать, надо понимать, надо вложить себе, чтобы знать и понять. Человеку, кому Бог тебя привел. Если ты его не поймешь, ты не сможешь просить у него то, что тебе надо для осуществления твоего призвания. Каждом даре служения, каждом пасторе Бог заложил все, что тебе надо. Все то, что нужно некоторым людям, чтобы они состоялись. И ради этого Он приводит именно эти категории людей к Нему. Бог знает, что Он в Нем закладывал. Почему Бог побуждает конкретно людей, это твоя церковь. И они приходят, потому что у этого дара есть, что им нужно для жизни. И поэтому, прежде чем это сбудется, они должны знать это дар. Поэтому Бог Иисус говорит, если ты еще ропщешь, ты еще про Иудеи и Самарии рассказываешь. Вы помните сейчас? Евангелие от Иоанна, 4 главе. Если бы ты знала, надо знать дар Божий. Дар Божий, ты бы просила, ты бы увидела другое, ты бы видела, что в этом человеке есть все, чтобы я достиг своей цели. Чтобы я получил свое исцеление. Чтобы я состоялся в своем призвании. И так далее. Если бы ты знала. Если бы ты знала дар Божий. Изучите дар Божий, который среди вас. Которого Бог приводит в вашу жизнь. Изучите. Найдите время, чтобы понять, чтобы познать, чтобы изучать. Потому что если вы не знаете, насколько, если вы не будете изучать пастора, и вы не знаете, что он проповедует. На что он способен. Вы не сможете знать, что он уже знает все вопросы, которые вас волнуют. Вот почему я лично думаю, что у каждого из нас должна быть хотя бы по штук 200 или 300 кассет нашего пастора дома. У одного брата, он говорил, у меня 1000 кассет пастора дома.
И он говорит, когда я был в другой церкви, до того, как я познакомился с ним, я 6 лет был в служении, у меня не было никакого успеха. Но когда я пришел в эту церковь, я начал видеть, что какие-то оригинальные проповеди. Я думал, что я уже все знал. Потому что я уже 6 лет был, так же, как он. А потом, когда я начал слышать все его проповеди, он говорит, я вижу, что я это не знал достаточно, я этого не знал, я этого не знал. Говорит, что я приобрел 1000 штук. И за 1, 2, 1,5 года, пока он переслуживает это 1,5 штук, его церковь удвоилась 3 раза. Потому что Господь закон поставил. Если бы ты знала, ты бы просила. Есть что-то в этом человеке, которого Бог поставил над тобой, который ты еще не знаешь. Вот почему твоя проблема еще стоит. Твоя проблема, твоя ситуация еще не разрешена, потому что ты еще не уделил достаточно времени, чтобы его познать. Если бы ты знала, ты бы просила ответ, и ты бы получила все. Если бы ты знала, вот почему из-за того, что мы не знаем, человека, который проповедует нам, кого Бог поставил над нами, поэтому, когда мы сидим в зале, иногда мы можем пропасть на 15 минут, открытыми глазами, на проповеди. Потом появляется очнуться. А потом приходим домой, муж или жена, или сын спрашивает, или в домашнюю группу спрашивает, о чем вчера вообще была проповедь? А разумение или о свете, не помню. Говорили про Павла, про Иисуса говорили. Про Иисуса говорили. Видите как? Потому что мы не вкладываем наше сердце в том, чтобы распознать. Это дар, который Бог мне дал. Именно в моем познании и распознании Его, в моем распознании Его, в моем понимании Его, решение моих проблем и нужд. В чем дело? Потому что написано, что Господь пленил все и отдал дары людям. Кому? Людям. Он пленил все и отдал дары людям. Чтобы людям могло быть ответ и решение на их все проблемы волнующие. Чтобы люди все могли найти ответы на все вопросы. Но как он это делает? Через дары. Он дал дары людям. Пленил все и дал дары людям. Ефесянам 4:8. Он поставил все под своей властью. Он покорил все себе. Он говорит, все у меня есть. Вся власть на небе дана мне. Но только через эти дары. Которые он дал людям. Если вы хотите получить максимум благословения, максимум благословения от своего пастора, начните просто целенаправленно изучать его. Что я сказал? Целенаправленно изучать его. Почему он такой? Почему он такой устремлен? Что вы замечаете? Начните это изучать. Почему? Что его побуждает? Где его сила? Где его поступки? Что он делает? И тогда запросто вам состояться. Потому что вам захочется повторять то, что он делает. Вот 4-я причина, или я уже запутался, сколько там. Когда вы будете изучать его, познавать своего пастора, понимать его, вам будет легко. Вам легче повторять его подвиги. Пишите это. Вам тем легче вам будет повторять его подвиги. И даже получить двойное, сделать 2 раза. Потому что каждый Илья по предназначению, должен повторять. И делать 2 минимум. Каждый Елисей по предназначению должен делать минимум 2 того, что делает Илья. Так что если вы ходите в эту церковь, и вы не имеете такого стремления и жажда, чтобы достичь и делать столько, что пастор Sunday делал
wyjście po elevated Boga. Wydość об этом мечтать. Если Бог говорит, что есть двойное помазание, это существует где-то в духовном мире. Где одно скрыто, где одно закрыто. Какой ключ к тому, чтобы делать двойное помазание, чтобы получить двойное помазание? Без разумения человека этого, у кого вы хотите славить милость, вы не сможете ничего понять. Вот почему Илья вынужден приказать Елисею, что если твои глаза увидят, если ты будешь пристально смотреть, если ты поймешь, если твои глаза не отпустят ни направо, ни налево от меня, если ты будешь смотреть пристально на меня, если ты увидишь тот момент, когда я буду рядом, ты должен изучать пристально. Ты должен доксанан, твои глаза буквально не должны отойти в сторону от помазанника. Ты должен быть прикованы, приклеены. Твое разумение, твое познание, твои глаза и уши должны просто приклеены. Вот так мы получаем благословение. Как мы получаем? Вот так мы получаем благословение. Приклей твои уши к каждому слову. Непонятно 8 кассету 100 раз переслушивать. Глаза устремиться, что не просто так уловить. Некоторые из нас мы ждем благословения, как дождь. Бог пошлет, я выйду на улицу, просто побьет меня дождь на голове и все. Нет, друзья, усердие его имя. Усердие называется. Двойное, милость, чтобы получить двойное, нужно особое усердие. Посещение и сосредоточенность. Вот как люди состоятся. Но просто там, уловил, одна мысль мне нужна была. И уловил эту мысль, и все. Фраза одна, хватит. Одна мысль. Ты будешь на 1% и жить дальше. Но мы не хотим только брать 1% помазания пастора. Мы не хотим брать 2% помазания пастора. Мы не хотим брать даже 10% помазания пастора. Мы не хотим брать даже 10% помазания пастора. Нам недостаточно даже 20%. 30% слишком мало для нас. 50% слишком незначительно. Мы хотим 100% помазания пастора. Мы хотим 100% помазания Илья. И мы хотим не только 100%, но двойное помазание. Это наша участь. Это наше славление. Двойное помазание. А путь к тому, чтобы получить двойное помазание, это прилепиться к глазам. Прилепиться к глазам и ушам. Изучите вашего помазанника. И здесь со мной? Это не обязательно, что вы это самое, вместе с ним ходите по магазинам, продуктовые, или я это об этом говорю. И не обязательно, что вы с ним должны обязательно посидеть в столовой. Не обязательно. Но то, что он говорит, нужно вам. Напишите конкретные пути, способы, как познать или понимать своего пастора. Конкретные пути, приложения вам такое. Первый, вы должны изучать его как личность. Изучать его. А каким образом мы можем понять человека больше всего? Через чего? Его слова. Слова. Вы должны изучать его. Изучать его. Потому что 1 Тимофей, там, который мы читали, 5:17, написано, достойно начальствующим пресвитерам должно оказывать сугубую честь, особенно тем, которые трудятся в слове и учении. Трудятся в чем? В слове и учении. Потому что, когда мы говорим изучать их, мы имеем в виду, что основная их суть. Бог не говорит, что уважать их и дай им сугубую честь, потому что ее зовут Люда, или потому что его зовут Сандей, или потому что его зовут Саша. Нет. Потому что он трудится в слове. В учении и слове. Слове и в учении. Вот это есть то, что ставит его на это место власти для того. И то, что он знает.
Поэтому, если вы хотите знать вашего пастора, вы должны изучать его через то, что выходит с него. Через каждое слово, которое он говорит. Через слово, которое он проповедует. Через учение, которое он преподает вам. Он сам трудится над словом, а потом вам надлежно самим трудиться над словом, которое он дает вам. Трудиться над учением, которое он дает вам. Вы помните, Деяния апостолов, 17 глава, по-моему, 11 стих там. Давайте откроем. 17-11, Деяния апостолов. Здешние, это когда Павел и Сила были в вере. Здешние были благомысленные фессалоникийцы. Они приняли слово со всем усердием и ежедневно разбирая Писание. Точно ли это так? Ежедневно разбирали Писание. Вот почему им дано было это комплимент. Что о них написано, друзья? Что они что? Что, как их назвали? Они благомысленные люди. Благомысленные. Написано, они намного более, они были более благомысленные. То есть, они благомысленные фессалоникийцы. То есть, Бог ждет это от нас. Только люди, те люди, чтобы вам получить, это слово, чтобы вам получить комплимент от Бога, вам надо трудиться над словом. То, что который вам преподано. Чтобы вам получить двойное помазание, двойное благодать от слова, вам надо выделить время, заниматься тем, чтобы трудиться над тем словом, которое вы получаете. Вот то, что Бог называет благомыслие. И вам надо быть благомысленнее другие, чтобы получить больше благословения, чем других. В общем деле. В общем деле. Даже Бог здесь комплимент дает этим верующим версии. Если вы хотите получить комплимент от Бога, путь, который дал верующим вере, получить комплимент, даже в слово Божье, их фамилия нашлось. Это потому что они после того, как они слышали проповеди, они разбирали потом это слово. Они изучали то, что им преподавали. Вы хотите получить комплимент от Бога? Вам надо Бог, дар, который Он поставит над вами, вам надо изучать его, посчитать его тем, что его слово и учение вы разбираете вновь. Написано, что эти здешние верующие, здешние, это жители веры, они были благомысленные. Фессалоникийцы. Почему? Потому что они не только слышали слово, но потом возвращались домой и разбирали это слово. Так ли это или нет? Вот путь высоты. Переваривали. А слово, которое не переваривано в вас, это улетело ветром. На ветер. Унесенный ветром называется. Унесенный ветром. Поэтому, когда мы говорим, беда пришла, все, катастрофа наступает для нас, как и для всего мира, как и для всех людей в миру. Мы приходим в церковь, но Бог не защитил. Как Он может защитить? Это не Бог защищает, это разумение защищает. Божья защита всегда есть. Ангелы всегда на месте. Они представлены к вам. Бог не исцеляет. Бог всегда исцеляет автоматом. Но это разумение, как исцеление приходит, дает исцеление. Разумение Бога, разумение Его защиты, разумение все области жизни, которые вы говорите. Вот это то, что высвобождает обетование слова на вас. Это высвобождает обетование слова. То, что вы разумели, что такое разумение? Не просто понять. Вы помните определение разумения? Воскресенье проповедь, прошлый четверг проповедь. Если вы это не знаете, возьмите кассеты. Разумение это не понять. Разумение это другое. И вот именно разумение защищает.
Не понимание защищает разумение. Разница есть, друзья. Поэтому, когда я вижу, что эти катастрофы происходят с верующими, женщина приходит, заплаканная. Что случилось? Изнасиловали. И ходит в церковь. Что ты делала в это время? Молилась. Видишь? Не молиться надо, а поступать по разумению. Что еще там случилось? Украли деньги. Воровали. Почему? Почему это случилось? Ты же верующий, ты ходишь в церковь, да? А как? Я не знаю. Видите как? Как это ты верующий, ходишь с Иисусом, ходишь с ангелами, тебе крадут что-то. Почему нету защиты? Нету разумения. Простое объяснение. Вот это есть один из способов, как разумение приходит к нам. Не через слышание проповеди, но через копание слова и учения, которые дар Божий преподал нам. Это первый пункт, как вам познать вашего пастора. Второй пункт, как познавать и понимать вашего пастора. Наблюдайте за ним. Смотрите за ним. Как он делает вещи, как он поступает, как он ведет себя в разных ситуациях жизни. Чем он занимается, как он этим занимается, как он трудится. Изучите его в этом направлении. Как он работает, его трудоспособность, его отношение к людям, его поступки, его манеры. Изучите это все. И постарайтесь во время изучения его, постарайтесь задать себе вопрос, что эти поступки не говорят о Боге. Вопрос такой. Вы всегда должны задавать себе это. Даже если вы не поняли этот вопрос, вы задаете вопрос, вы не поняли его, почему он так себя ведет, ничего страшного. Не обсуждайте, не вините, не ропщите на нее или на нее. Просто идите дальше, если это вам непонятно. Не жалуйтесь. Нам это не позволительно. Но большинство его поступки будет понятны вам. И вы зададите вопрос, что это мне говорит о Боге. Почему? Потому что каждый помазанник, он прообраз Христа для нас. Потому что Иисус, он был прообраз Бога. Он явил Бога. И если ваш пастор, ваш лидер есть настоящий помазанник, он будет являть Бога в его характере, в его поступках, в его отношениях. Он будет проявлять характер Бога. Смотрите на меня, вы увидите Иисуса. Хоть на каком-то проценте. Так что в каждом помазаннике вы увидите от какой-то процент Иисуса в нем. Так что задавайте себе вопрос, как я вижу Иисуса в этом поступке, в его поступках. Вот один из способов, как вы можете познать его. Следующий, третий пункт. Как изучать, как понять, как... Очень серьезный пункт и очень важный пункт для всех нас. Изучите вашего пастора, старайтесь понять для себя, каким образом он побеждает и преодолевает проблемы. Изучайте его, когда давление идет на него. Изучайте, когда он попадает в тяжелые ситуации. Изучайте его, когда какие-то новые вызовы приходят на церковь. Изучайте его, когда новые задача какая-то появляется у него, у церкви, у людей, когда он сталкивается с трудностями, с проблемами. Как он решает их, как он себя ведет. Потому что, изучая его, вы будете знать, как себя вести в подобных ситуациях, когда у вас будут проблемы, неприятности или трудности в жизни. Если вы будете идти за мужем Божьим, не просто поверхностно, не просто перифериально или перифериально, как это называется.
Не только поверхностно, но если вы будете изучать его, вы изучаете и вы вникаете в том, как он себя ведет проблема, как он побеждает проблему. Вы видите, вы получаете откровения какие-то. Допустим, когда проблема на церковь, и пастор приходит в зал, и расстроенный такой, и переживает, просто вы это видите. И вы видите, что нет, я сделаю лучше, я буду лучше. Не обвинять его, но я исправлюсь, я бы хотел больше это делать. Но если вы видите пастор, который спокойный, который всегда радостный, улыбающийся, вы хотите быть таким? Да. Я хочу быть позитивным человеком все время, положительным человеком. Я хочу быть человеком решения, а не проблем. Я хочу быть как он. Я помню, когда у нас были эти проблемы, до нас были проблемы в другой церкви в городе. И наши студенты были в той церкви, наши прихожане ходили в ту церковь и говорили, до нас, до того, как у нас были проблемы. И начали мне говорить, что молитесь за ту церковь, молитесь за этого пастора, потому что пастор уже никакой, он ходит в церковь, уже мрачный такой, проблемы у него. И когда у нас проблема, наоборот, с других церквей повсюду, и даже из нашей церкви, видно, что есть проблема, сумасшедшее давление. Но по пастору, как будто он всегда радостный, счастливый, он всегда самоуверенный, он всегда говорит за слово, последнее слово за Бога. То есть, это должно нас учить что-то. О том, какими мы должны быть перед оппозициями, перед проблемами, перед вызовами. Через свидетельство его жизни, через опыт его жизни, вы должны получать дух веры на себя. Вот так мы получаем помазание для победы каждый день. И одна женщина попала в такую ситуацию, когда она оказалась 2 часа или по 3 часа ночью. Она ехала с село в село, у нее была машина. Ее машина поломалась, и никто не едет. И когда машина, она пыталась остановить машину, никто не останавливался, потому что они думали, что люди спрятаться, наверное, в кустах где-то, и выйдут сейчас. То есть люди боялись. И она задала себе вопрос, что бы делал мой пастор в этой ситуации? Она уже 2,5 часа там стояла. Потому что она знает, что у пастора всегда есть выход из любого обстоятельства. И она задала себе вопрос. Она сказала, когда я задала себе этот вопрос, что бы мой пастор сделал? Она говорила, ко мне пришло в голову, что он бы прославлял Бога все равно. И она начала петь и прославлять Господа, просто забыть об этой проблеме. И когда она это сделала, она пошла, просто остановив, она даже не пошла остановить, она просто продолжила петь и радоваться. Когда она поет 3-ю уже песню, такая шикарная машина, просто, которая лучше, чем ее машина, десятки раз. Она бы никогда не вошла в такую машину, не думала, что она может сесть на такую машину, шикарную машину. Просто стала возле нее. Говорю, куда вам? Что у вас случилось с машиной? Все. Подвезли ее к порогам дома. Пример нашего лидера, пример дара Божьего, который над нами, должен быть источником нашей мудрости в жизненных ситуациях. Это должно быть источником нашей мудрости в жизненных ситуациях. Потому что мы не видим Иисуса. Иисус на небе. Мы не видим Бога Отец. Бог Отец на небе. Но мы видим Его слуга. Мы видим Его последователей. И за Ним мы будем следовать. Чтобы тогда мы можем видеть, как Иисус вел себя. И я хочу сказать, как Павел сказал, что подражайте меня, как вы Христу, как я Христу. Потому что Павел, он не сомневался, что он ходит за Христом. Это он говорит, что подражайте меня, вы не заблуждаетесь, но как я Христу. Вы увидите Христа во мне. Вы увидите, что я похож на Него, мы родные братья. Я живу с Ним. Я знаю Его адрес. Я знаю, где Бог живет. Знаете где? Вот тут. Вы увидите меня, вы увидите, вы знаете, вы видели Бога.
Вы видите Иисуса Христа, вы хотите видеть Христа, посмотрите на меня 5 минут. Что-то от Него попадется на вас. Особенно, потому что мы все с вами имеем проблемы жизненные. Мы все с вами имеем вызовы жизненные. И чтобы нам меньше переживать, нам больше легкости справиться с этими ситуациями, нужно наблюдать за нашими людьми, которые ведут нас. И чтобы не только за старших пасторов, не только за мной, но у всех нас есть лидеры. Ваши 12, ваши поместные церкви и так далее. То есть следуйте за ними, изучите их, как они решают эти проблемы, как они устаивают победы. Я лично уже думал, что если люди, которые были в нашей церкви за последние 2-3 года, если вы действительно были люди, которые разумления, уши, которые видящие, уши, которые слышащие, то вы бы уже знали, что нет ничего невозможного для Бога. Потому что мы прошли, как церковь, такие давления, которые, наверное, вот только Лазаренко и Броски, наверное, прошли через такие еще на Украине. Наверное, никто еще больше не прошел. Особенно в церковном мире точно никто не прошел. Я могу показать вам газету, где написано, что Совет безопасности страны ударился в религию. Оттуда входит СБУ, МВД, Министерство юстиции, Генеральная прокуратура, Совет безопасности в администрации президента, и все занимались только одним человеком Сандеем. Как нам с ним избавиться? Как нам остановить это движение? И уже даже выдали список в другой газете, список генеральный прокурор дает интервью и говорит, вот следующее, мы уже выслали из нашей страны того миссионера, того миссионера, того миссионера, того миссионера. Следующее на очереди это Сандей Адилайча. Он уже предупрежден, мы уже дали ему даты. Эта дата истекла 2,5 года назад. О чем это нас должно учить? Должно учить, что Бог над всеми. И что так же самая вера, тот же самый Бог, который провел нас через такие ситуации, что Он там, во всех ваших личных жизненных сражениях и борьбах. Он там. И если вы будете стоять, если вы будете настаиваться в слове, и вы будете идти Божьим путем, вы одержите победу в любом случае. Аминь. Много чего. Моя жена, врачи говорили, что у нее матка 12-летнего ребенка. И кроме матки 12-летнего ребенка, у нее еще кисты, много, или как называется? Кисты, то есть много кистей внутри. В женское, яичко, что такое? Яичника. Что забудьте о беременности. Я сказал, я пришел домой, я видел, что что-то не такое. Но в чем дело? Съемки мне показывают. Я говорю, хорошо. Дьявол забил, за кем ты вышла замуж. Я говорю, если ты вот так будет переживать, тогда я тебе запрещаю молиться об этой проблеме. Не молись больше. Тем более переживать. Оставь меня один на один с дьяволом. Я с ним разберусь. А потом ты увидишь результат. Не молись, пускай я решу. Не переживай, просто иди спи, просто иди гуляй, что вообще делай. Через мы хотели попозже иметь ребенка раньше. Но потому что они такие, говорят, все, мы не будем предохраняться больше. Тут же в этом месяце будем иметь ребенка, или следующее, поздно. Самое поздно. Мы хотели начинать позже, начинать рожать. Говорят, нет, теперь мы тут же начнем по программе.
и вступили к делу. Через 2 недели, или 4 недели она пошла в больницу. Сказали, что опухоль, как 2 недельной беременности, надо вырезать. Боже мой, вот это да. Вырезали? Харес, да. Она говорит, я пойду к верующим. Я пошли к верующим. Говорит, что, но по вашим диагнозам, конечно, это не может быть беременность. Но похоже, но это не может быть, потому что по всем вашим показателям не может быть. Вы не можете, поэтому вам надо хотя бы лечиться. Вы начнете процесс лечения. Я говорю, не пойди туда больше, иди сиди дома. Когда вырасти до 6 месяцной опухоли, тогда они поймут. Я что, не рассказал эти подробности, да? Ну, значит, время приходит. Но когда уже 2-месячная опухоль она пошла, сказали, нет, это все-таки беременность. Профессор позвонил другой, говорит, что не может быть. Идите посмотрите. Так что смотрите на ваших даров Божьих, которые Он ставит перед вами. Чтобы вы изучали одерживать победу в жизни. Как они одерживали свои победы. Не только Фарес пришел в то время. Кроме Фареса, его сестра уже пришла. И мы заканчиваем этот рейс. Скоро. Эстафету это мы передадим скоро. Следующий пункт. Как вы можете познать своего пастора? Изучите то, как он, изучите его, как он себя ведет за кафедром, на сцене, в церкви, перед верующими, и как он ведет себя вне кафедры, на сцене и вне сцены, в церкви и вне церкви. Потому что есть некоторые проповедники, которые на сцене одни, а в жизни другие. Учат одни в церкви, а в своей жизни они живут по-другому. Говорят одно людям в церкви, а сами делают то же самое второе, третье. Поэтому изучите вашего это самого. Изучите его жизнь. И посмотрите, как ему удается не только в церкви быть верующим. Как ему удается быть верующим даже в миру. Он же встречается с этими депутатами, с этими бизнесменами, с этими звездами. Как он ведет себя, как ему удается высокий стандарт поддерживать и там. Чтобы вам тоже во всех жизненных ситуациях быть как в церкви, так и в миру. Выдержать робкость, которая идет от людей, с кем вы общаетесь. Миру. Чтобы вы не были компромиссными верующими. Чтобы вы могли быть уверены, что я такой всегда. Такой я есть в церкви, такой я в компании с друзьями. Или с сильными мира сего. Но эта сила быть таким может никогда не прийти к вам, если вы не примете это через изучение. Помазание это придет на вас, пока вы будете изучать его. Это помазание жить святую образ жизни везде, она просто перейдет на вас автоматически. Это помазание быть сильным и в церкви, и на улице, и везде, если вы будете изучать и видеть, как он это делает. А можно все это видеть по проповеди, все можно видеть. По проповеди все можно это изучать, разгадать. Если вы будете это делать, потому что некоторые говорят, но я же с ним не хожу, я же с ним не то. Но вы можете знать по его словам. Переслушайте 200 проповедей, и вы поймете что-то. Итак, Бог тоже вам даст победу в том направлении. Видите, во всех направлениях, где у вас вопросы, Бог уже дал ответы в том даре, который Он дал вам. Потому что Он дал дары людям, чтобы быть решением на их вопросы.
и смутение. Может быть, ты думаешь, но мне нужно выйти замуж. Но как я могу это знать, ответ от пастора или у пастора? Может быть, он может дать консультацию. Но можно через просто изучение его слова и его учения знать, как тебе принять твоего мужа или твою жену от Господа. Элементарно. Только слушая его. Проповеди его. О семье, о других темах и так далее. Просто брать эти темы конкретно, целенаправленно. И ты можешь просто... Я знаю, брат один говорит... Я вижу одного пастора один говорит... Я видел одного проповедника. И я вижу, что он постоянно спокойный. Разные люди есть, да? А это спокойность постоянно. Он контролирует все ситуации всегда. Он счастливый, он спокойный человек, уверенный человек в жизни. Он говорит, я хотел получить такое помазание. Еще он говорит, я погнался за этого проповедника. Кто живет в другой стране, он начал изучать все его материалы, все его проповеди, особенно в этом направлении. Направление веры, это покой и так далее, другие. И все. Это помазание пришло через кассеты к нему. Через книги к нему. Вот так. Он стал таким-то. Все решения есть на все вопросы. Но вы должны изучать эти дары, которые Бог ставит перед вами и для вас. На кафедре, это когда человек в церкви и вне церкви. Следующий способ, как вы можете изучать и познать вашего пастора и дар Божий, который над вами. Изучите то, что он говорит. Обратитесь с великой ответственностью и серьезностью к словам, которые выходят с него. Видите ли, и всего то, что мы слышим от нашего пастора или наставника, только 10% доходит до нас. Первый раз. Остальные доходы, только когда мы переслушиваем кассеты и так далее. А мы думаем, что, я же был на служении, я уже слышал. Это ты так думаешь. Обычно, кто практикует, что он переслушивает кассеты, проповеди. Кто это практикует. А кто из вас обнаружили, что когда вы слушаете кассеты, тогда вы начинаете говорить, неужели это было? Что-то я не слышал. Неужели? Как я могу такое пропустить? Даже у себя в конспектах иногда. Вы думаете, а я не помню, когда я это писал. Обращайте особое внимание на каждое слово, которое говорит ваш пастор. Каждое слово важно. Каждое слово. Я только что говорил с одним братом утром сегодня. Я думал, вам так повезло, те, которые ходят в эту церковь, что если бы я знал некоторые вещи, которые я сейчас учу, когда я начинал служение, 15 тысяч за 6 лет это не результат. Я бы уже успел столько делать, что весь мир был в шоке. Вот я сейчас, то, что мы даже сейчас имеем, говорят, что это самый единственный такой показатель в мире. Чтобы 32-летний мужчина, парень, был пастором такой большой церкви. Нигде другого нет в мире подобного. Видите, но это же ничего. Если бы я знал, столько вы знаете теперь, только вы должны обращать должное внимание, изучать, глотать и пользоваться. Тогда у вас успех бы, Боже мой, головокружительными бы. Вот мне дали кассету, вы мне дали кассету слышать. Вот эти такие проповеди, которые вы мне даете слышать. Я проповедовали, когда я только что начинающий проповедник. Все кассеты, которые вы мне дали, книги, только нелепо говорить так о другом проповеднике. Поэтому я молчал и принимал их, слышали. А это детский сад. Даже наши так не проповедуют уже. Давно. А это называется глубокий, я думаю, я смеюсь. Это были студенческие годы, я считал эти проповеди. Об этом вере и так далее. Серьезно я говорю. Это я не хвастаюсь. Бог мой свидетель.
за наша не путь. Потому что эти проповеди можно читать во все кассеты. Я могу принести вам кассеты на английском и книги на английском, откуда они были братья. А эти ни на английском, ни на китайском, ни найдете нигде. Потому что с неба. Дальше. Как вы можете еще познать своего пастора, изучать его? Учитесь с его ошибки. Учитесь с его ошибки. На его ошибках. Учиться на его ошибках. На его ошибках, чтобы не повторять их. Потому что мы все ходим еще во плоти. И каждый человек имеет свои ошибки в служении, в жизни. Но эти ошибки были допущены от счастья, чтобы и вы, его последователи, не повторяли их. Вот почему. Не для того, чтобы вы повторяли их, а чтобы вы видели их. А как можно видеть ошибку? Когда то, что он говорит, расходится с тем, что он делает. 1 Фессалоникийцам 5:15. Смотрите, чтобы кто кому не воздавал злом за зло. Если вы видите, что пастор говорит, любите все, а он ненавидит людей, то не надо обсуждать его, не надо упрекать, только примите правильное решение. Делайте правильные выводы для себя. Потому что если вы начнете это говорить, это Бог может это рассмотреть как роптание. А это уже проблема. За это проклятие идет. Но всегда ищите добра и друг другу, и всем. Вот наш принцип. Мы живем по любви все время. Поэтому вы помните, когда эти все люди пишут нам статьи, а на статьях такие вещи, ужасные вещи, мы всегда молились за них. Благословляли их. А потом похоронили кого надо. Это уже не из-за того, что мы проклинали. Это потому что Бог увидел, что мы послушны Ему. И Он произвел свой суд. Похоронили кого надо. Кого надо. Мы обрадовались, когда увидели, что они уже не стоят на пути хорошие. Но мы благословляем их. Благословение до того, что надо делать, Бог сам делает. Мы любим их все равно. Этим самым мы доверяем Богу и к судьбу. 1 Фессалоникийцам 5:13. 13 стих, давайте посмотрим. И посчитать их преимущественно с любовью за дела их. Будьте в мире между собой. То есть речь идет о служителях, говорит, посчитать их преимущественно с любовью за дела их. Давайте будем писать дальше. Следующее такое. Следующее, подтема или как называется, рубрика. Посчитать. Как посчитать пастора? Видите, написано, что посчитать их преимущественно с любовью за дела их. Почему нужно посчитать пастора или дары Божьи? Пишите себе. Почему вы думаете? Почему? Не из-за того, что он хорошо одевается. Не из-за галстука, который он одевает. Не из-за того, что он такой крутой, на какой машине ездит. По крайней мере, можно за это, конечно, тоже уважать его, любить его. На кого-то это впечатляет, действительно. Но Бога это не впечатляет. Это может с вами впечатлять, что он такой богатый, а он на такой машине ездит, а он так одевается.
Да, это тоже неплохо, тоже нужно. Потому что некоторые люди ориентируются на это. И нужно успокоивать их, или можно завоевать всех. Как можно завоевать их? Но Бога 100% говорит, это не пишет, таким образом не пишет лишь. Поэтому Бог не говорит уважать их или посчитать их сугубо именно по этой причине. Или потому что он такой красивый, высокий, 2-метровый, стройный такой. Или он такой набитый, как его пастор Сандео, такой спортсмен. Сбитый. Но не из-за этого. Вот это может вас впечатлять, но Бога это не впечатляет. Или он такой черный, вот я всегда люблю африканцев, смуглый. Некоторые люди приходят в нашу церковь и мне говорят, я вообще-то хожу в эту церковь, потому что еще в студенческие годы. Конечно, это тоже неплохо. Я говорю, молодец, давай, я черный, конечно. Смуглый. Студенческие годы, давай как раз приходи. Но потом слово доходит. И забивается уже студенческие годы. Поэтому разные люди посчитают по-разному. Но Бог не из-за этого. Бог просит посчитать их и сугубую честь оказать по совсем другой причине. Знаете, за что? Написано. Посчитать их, отдавать им сугубую честь преимущественно. Знаете, за что? Относиться к ним с любовью. Вы знаете, за что? За дело их. За дело их. Бог, вот что Бог посчитает. Вот то, что Бог впечатляет. За дело их. За то, что они трудятся на спасение людей. За то, что тысячи, сотни приходят к Богу. Переходят из тьмы во свет. За то, что люди вырываются из руки ада. За то, что они мобилизируют людей на спасение мира. За то, что они подготавливают, поднимают служителей на небе Божие. За дело их. За то, что они молятся, освобождают от проклятия болезни, от нищеты. За то, что они ведут людей к предназначению их. За дело их. За дело их. За дело их. Поэтому всякий пастор, который не посвящает себя делу и служению, который не трудится больше всех, он теряет уважение. Это не потому, что люди это будут замечать. Нет, это автоматически будет. Все, что просто Бог снимает это почет, который он дает ему. Просто Бог начинает просто это все, его рука убрать. Поэтому, как бы он ни трудился, почета не будет. Хотя люди будут стараться, люди будут свое делать. Но не будет уважения, авторитета не будет, потому что духовный авторитет дает Бог. Поэтому мы должны посвятить себя делу Божьему, делу Христову. Тогда Бог дает соответственный духовный авторитет. 2 Коринфянам 8. 8 глава, с 1 стиха по 8 стихи. Кто-нибудь там нашел? 2 Коринфянам. Так, 8 глава, с 1 стиха по 8. Это история о Македонской церкви. Как они посчитали действительно Павла и служителей за дела их. Нашел кто-нибудь? Считайте нам, пожалуйста, 1 по 8 стихи. «Уведомляем вас, братья, о благодати Божией, данной церквям македонским, ибо они среди великого испытания скорбями преизобилуют радостью, и глубокая нищета их преизбыточствует в богатстве их радушия. Ибо они доброхотны по силам и сверх сил, я свидетель. Они весьма убедительно просили нас принять дар и участие их в служении святым. И не только то, чего мы надеялись, но они отдали самих себя, во-первых, Господу, потом и нам по воле Божией. Поэтому мы просили Тита, чтобы он как начал, так и окончил у вас и это доброе дело.
а как вы изобилуете всем, верою и словой, и познанием, и всяким усердием, и любовью вашей к нам, так изобилуйте и сею добродетелью. Говорю это не в виде повеления, но усердием других испытываю искренность в вашей любви». Спасибо. Здесь Бог говорит нам, что вот эта церковь македонская, что она была в великой нужде и скорби, она была в нищете и так далее. Но, несмотря на это, у них было правильное понимание. И Бог говорит, что из-за этого они получили благословение. И они доброохотны, по силам и сверхсил. В чем они были доброохотны? В том, что они принимали, они давали дар, они принимали участие в служении святым. Они благословляли святым, с подаром Божьим, помазанником Божьим. Они, в 4 стих написано об этом. Они принимали дар, они участвовали, приняли участие в служении святым. Вы должны стараться постоянно принимать участие в служении пастора. Этим самым вы посчитаете его. Потому что написано дальше здесь, что они и сами, конечно, лучший способ, как вы можете принимать участие в служении вашего пастора, или дары Божьи, которые он дал вам, это то, чтобы вы отдали не только то, что вы имеете по возможности, но то самое важное за то, что пасторы или служители будут благодарны вам, и за то, что Бог будет благодарен вам, чтобы вы отдали самих себя этому призванию, чтобы вы отдали самих себя этому видению, служению, которое он несет. Потому что здесь написано, что они дали самих себя. И он призывает, поэтому мы просили Тита, чтобы он как начал, так и окончил и вас, и это доброе дело, что Бог просит нас делать таким же образом, сеять себя в людях, в служении. Будь участником в строительстве. Будь уверен, что в ту церковь, куда ты ходишь, ты есть непосредственный участник. Я участвую в этом строительстве, в этом служении. Я есть тело, я есть часть этого. Есть то, что я делаю, я есть кирпич в этом доме. Мой роль, я играю мою роль. Видите, Бог призвал все, как чтобы здание строить. Тело Христова, это здание. Ты крепишь там, ты должен стать на своем месте, играть свою роль. Каждый должен играть свою роль. Тем, чтобы отдать себя прежде всего, а потом все другие благословения, которые Господь дает. Он говорит, говорю это не в виде повеления, но усердием других, испытываю искренность и вашу любовь. Видите, вашей усердности Бог будет испытывать вашу любовь и искренность. Бог говорит, что это не повеление, то это не приказ, но я хочу видеть ваше усердие и вашу любовь. Усердие ваше в служении, ваша активность в церкви, ваше усердие в церкви определяет, какую любовь вы имеете к Господу и какая искренность вы имеете к Богу. Это ваше усердие решает, как вы принимаете служение, участие в служении, которое Господь дает вам. Это серьезное дело. Давайте еще, кроме этих, которые я сказал, какие еще пути, напишите, пожалуйста, какими еще путями, я на этом закончу сегодня. Вот какие еще способы вы можете посчитать, да? Мы говорим про посчитание, да? Посчитать вашего пастора. Практические способы, как можно посчитать. Как можно посчитать? Какие вы можете, каким образом практически вы можете посчитать вашего пастора? И то, что я хочу сейчас говорить, очень практически. Я говорю о духовной причине. Как духовные пути, как можно посчитать. Но сейчас очень практически. И, конечно, когда я говорю о пасторе, я не говорю только о даре. Я говорю вообще-то как о даре, не о личности. То я не только пастор, но все, кого Бог поставил над вами, чтобы вы учились у них. И это пятикратное служение, и другие, и даже дары, которые лидеры, помощники, 12 и так далее. Практические пути. 3-5. Это интересное место Писания. Для жен, да, я знаю. Но я хочу что-то сказать об этом.
Так некогда и святые жены, уповавшие на Бога, укращали себя, повинуя своим мужьям. Видите, эти люди укращали себя, повинуя своим мужьям. Но то, как они смогли укращать себя и могли повиноваться мужьям, почему они могли это делать? Это потому, что они уповали на Бога. Упование на Бога – это есть то, что открывает дорогу для украшения. Вот, когда речь идет о церкви, и о пасторах, и о служителях, они есть люди, которые верою живут. Они живут упованием на Бога. А упование на Бога, что она открывает? Дорогу к чему? Украшению. Упование на Бога приводит к украшению. И когда ваши пастыря живут по вере, написано, и уповают на Бога, написано, что люди, которые вас кормят духовное, они имеют право от вас получить что? Материальное. Они по изобилию. Это значит, если люди ваши, то есть это один из практических способов, как вы можете посчитать ваши служители и дар Божий среди вас. Это, когда они уповают на Бога, вы должны смотреться, зато вы должны украшать их, чтобы они были украшены. Вы должны смотреть за то, что они были украшены. То есть одевайтесь вашего пастора, особенно женщины. Одевайте их. Покупайте им шикарные костюмы, чтобы они были похожи на пастора. Позавчера я говорил об этом, что вы служители должны одеваться так как они хотят, чтобы к ним относились. Чтобы они были прообраз Бога Божьего. Поэтому вы помогите им выглядеть лучше. Они уповают на Бога, а мы украшаем их. Разве это не класс? Они уповают на Бога, а мы украшаем их. Это практический путь. Помогайте вашему, украшайте ваших служителей, ваш дар Божий. Смотрите, как ваш пастор одевается. Если он не одевается на уровне, подскажите ему. Не надо подсказать ему. Принесите ему. Я вам расскажу о себе. Первые 4-2... я вообще-то человек такой, люблю быть модным. Одеваться, нормально, не вверх, не быть модным, как по телевизору показывают. А просто нормально одеваться, с вкусом, да, со вкусом. Но последние 2-3 года я так погрузился в церковь. Не то, что у меня нету денег, но мне просто некогда, знаете. И когда единственное, что я делал, просто иду в магазин, чтобы посмотреть, жене что-то купить. А себе я не забил, если честно. Я думал, что у меня какие-то есть там нормально, я буду одевать старые, это 3 года назад, 2 года тому назад, все это начало меняться. А я думал, что я нормально живу. Я думаю, нормально. Нормальные костюмы, ну что-то. А потом некоторые люди, Бог начал приводить в нашу церковь, некоторые люди, богатые, которые состоятельные. И, знаете, первый раз у меня было день рождения или что-то, и мне подарили костюм. Вы знаете, я вернул этот костюм. Вы знаете почему? Потому что я выяснил, что костюм стоит $2000. Я говорю, никогда в жизни. За что? Я такого не могу поверить в жизни. За что? Ну, я тогда в то время одевал все костюмы $100 стоили. Ну, самое больше 200, ну, 150. Вы могли мой шок представить себе? А я даже в жизни не знал, что такие костюмы есть вообще, что стоили $2000. Я когда вообще не предполагал. Я вернул это дело, короче. Я говорю, не, никогда в жизни. Я продам, если вы не возьмете, я куплю себе штуку. Ну, знаете, сколько можно? Вы прикиньте, сколько можно за это делать, это самое. От сузерков одену. Но я так мучился. Я
Потом, и вы знаете, эта женщина сказала очень что-то интересное такое. Она говорила: слушайте, пастор, это в моем магазине продаются эти вещи. Я не купила их. Я просто брала из моего магазина и даю вам. И говорит так: но они же для продажи там в магазине. Я продаю им другим людям. И говорит: люди, которые покупают у меня эти костюмы и одевают их, и ходят по городу, и показываются по телевизору, они намного хуже вас. Они недостойны вас. Они недостойны, не заслуживают. Если кто-то есть в этой стране, кто должен вот эти вещи одевать, он говорит: для меня это важно. Не потому, что у них есть деньги, они могут вот так одеваться, а потому что вы достойны, вы заслуживаете это. Это именно вам такие вещи пригодно, говорит. Разве это не класс? Она мне вернула. Но я все равно не мог смириться с этим. Это культурный шок. Материальное потрясание. Моя голова там калькуляцию приобрела. Как это счетчик? Калькуляцию приобрел. Калькулятор это купил. Это превратил мой мозг прямо в калькулятор. Сколько чтобы я сделал. Она мне вернула. Но я все равно не мог смириться с этим. Это культурный шок. Материальное потрясание. Моя голова там калькуляцию приобрела. Как это счетчик? Калькуляцию приобрел. Калькулятор это купил. Это превратил мой мозг прямо в калькулятор. Сколько чтобы я сделал. И я уже начал советоваться со своими. Я пришел особенно на духовный совет. И я начал задать: серьезно? Я не знал, что вы скажете, посоветуйтесь, не одеть это дело или нет. Слава Богу за Наташу Потапаеву. Это она меня потом переубедила, что надо все-таки одеть. Вы знаете, что случилось? Все равно ходил в нем 2 раза, и все равно не было удобно. Я подарил другому человеку. Другому пастору подарил. Не выдержал. Потом Бог начал мне говорить, что, видите, это у тебя малая самооценка. Потому что я тебе даю что-то, потому что я вижу, что ты достойный, ты заслуживаешь. Я тебя так вижу. Вот я тебя так вижу, мои глаза. А ты так рабом, так и раба. Ты себя видишь? Вот ты, насколько ты себя ставишь низко. А я хочу, чтобы ты поднялся. И чтобы могла открыться дверь тебе в церковь. Тех людей, которые я хочу привести. Некоторые люди не пойдут просто так. Они хотят видеть уровень. Дошло, дорогой. Я говорю: если опять подарить, конечно, я никогда не куплю. Но если подарить, возьму это дело. Хороший. Бог будет вам давать таких людей в вашей церкви. И вы есть такие, которые выберете ваши пасторы. У меня нет проблем уже с этим. Знаете почему? После этой продолжительной борьбы, теперь эта женщина практически просто меня одевает. Не во всем, но во все праздники что-то дарит. Вы знаете, я уже такие костюмы, наверное, штук 5 имею, по 1000, по 2000 и так далее. Только в них и хожу теперь. Уже привык. Поэтому, когда я появился, допустим,
в другие страны, когда я прихожу, или в другой город, ну, люди видят, и они говорят, вы такие, что не стыдно появляться. Когда я встречался с дипломатами, когда я встречался с депутатами, когда я встречался с людьми высокого ранга, это соответственно уровню церкви, который Бог уже здесь построил. И так я оцениваю церковь. То же самое с машиной. Какой папа такая, это самое, приход. И после того, как откровение это дошло до меня, я решил сделать всю церковь такими выдающимися личностями. Вот почему я и написал книгу «Дорога к твоему величию». Теперь Бог мне дал другое поручение, кроме всех моих поручений, которые я уже имею. Я хочу сделать так, чтобы через несколько лет, максимум через 10-15 лет, чтобы самые богатые, самые респектабельные, самые сильные люди этого общества были прихожанами, именно эти люди, которые ходят в эту церковь. И вы увидите это. И это будет. Вот почему мы учим это все. Вот почему я тружусь, как я тружусь. Вот почему я бегу, как я бегу. Вот почему я бьюсь, как я бьюсь. Я должен сделать вас высотою этой земли. Вы должны стать самыми лучшими. Любой ценой. Бог это сделает. Единственное, что мне нужно, ваше согласие, помогите мне. Изучите эти слова, которые я даю вам. Книги, которые я пишу. Некоторые из вас, видать, не в курсе, что пастор уже написал больше 25 книг. Вы не знаете? Вы не считаете некоторые. Но я пишу это, чтобы вы состоялись. Последние 2 книги, одна из них, «Дорога к твоему величию». Все расписано там. Вот, идите сюда. Последний семинар, который я дал в марте. Пастор из Вешгорода здесь, пастор Татьяна, ее члены, послушайте, не надо хлопать. Из ее церкви. Они даже не попали сюда на эту конференцию, но они слышали кассету и приобрели кассету. Что дорога к твоему величию, что ты можешь стать великим. Они маленькие бизнесмены, начинающие бизнесмены, которые $40,000 или сколько, $4,000 не могли никуда одолжить. Теперь Бог доверяет им $2 миллиона. Послушайте, только потому что они послушали эти кассеты, которые были в марте месяце, которые я дал вам вопросы, ответы на вопросы. Это не шутка. Не надо только конспектировать. Не надо только записывать и выслушаться и идти домой. Практикуйте, что я учу вас. Вы можете стать такими. Я говорю, что я сделал то, что я сделал себе. Причем, несмотря на то, что у меня никакого шанса нет. Через слово это все. Я стал таким, я стал. У меня темная кожа, у меня нету языка. Я иностранный, никто не помогает. Никакие фирмы, никакие Америки, никакие иностранцы. Никто, никогда. Я сюда приехал $20. Я только слово, это слово Божье. Единственное, что у меня было, я начал практиковать слово. Я даже не знал 10 часть того, что я знал сейчас. Я даже не знал 1%, который я теперь знаю. Но вы знаете это, я вам даю это. У вас такие горизонты. В бизнесе, в личной жизни, в служении. У вас столько шансов. Только если вы захотите и будете не просто слушать, а жить по них. Скажите нам это свидетельство. Я хочу сказать, что это люди, они вообще первый год только в церковь ходят. И учила даже не я, учил мой помощник на своей домашней группе. Именно эти материалы, которые были в марте месяце, как реализовать свой потенциал, как найти свой товар, как увидеть то, кто ты есть, и поверить Богу. Если учесть, что мы это учили не в марте, я была здесь на семинаре, и все мои лидеры, ученики, они купили эти кассеты, я сказала, сети своих 144 и дальше. И
Они изучали, конспектировали так же, как и мы здесь. Просто мы немножко отстаем. Эти люди узнали где-то в конце апреля, в середине апреля эти вещи. И они поверили, их сердце открылось, мы стали за них молиться. Они просили меня, церковь центральная, большая, может кто-то здесь есть банкиры, чтобы я кому-то подошла и попросила $4000 для них. Я сказала, мы не будем уповать ни на каких людей. Есть Бог, и Он знает, куда вас привести. Он знает твой адрес, и Он знает, где ты должен получить то, что тебе нужно. И вы знаете, это, я еще раз повторяю, это даже не я учила. Это просто та мысль, помазанная Господом, она спускалась ниже и ниже в учеников. Вы не просто слушайте и конспектируйте, отвечайте, но вы действительно давайте это людям, молитесь за них, и у них вера будет вырастать. И когда им Бог открыл в один банк в Киеве, они туда приехали и осмелились взять написали бизнес-план на 40 тысяч. И им сказали, что вы так мало мыслите такими маленькими масштабами. Вы хотите... Сам банк говорит, чего так мало. Они собрались заниматься фермерством и что-то производить на земле. Они сначала думали, что они будут в этом году сами сеять и ручную работу убирать, все это собирать. И все идет по нарастающей по мере нашей веры. Потом они приезжают, они говорят, сделайте новый бизнес-план. У них веры хватило на 80 тысяч. Потом они говорят, давайте уже, как-то вы так мыслите плохо. В общем, как наш пастор все говорят. Они вытянули на 200 тысяч. Они дальше их подтягивают. Они принесли им план на... Разве это не Бог? Что неверующие просят, давайте больше. Да. И они уже написали бизнес-план на 1 миллион. Они говорят, давайте, если вы занимаетесь серьезно, так занимайтесь серьезно. Если это сельское хозяйство. Потому что эти люди в банке видели такую идею, которую у них есть, которую Бог дал им. Что такую идею надо размахнуть. И они говорят, мало одной земли, нужно перерабатывающие заводы и так далее. И на сегодняшний день они уже купили землю и оформили паспорт. И уже первое перечисление пошло на их счет, и им дали $2 миллиона. Годовалые верующие только начали делать первые шаги. Многих вещей они не понимают еще, но они схватились за это слово. Они поверили в потенциал Божий в них. И они увидели, что Бог мыслит не категориями 4000, где их взять. У Бога совершенно по-другому. И я вас убеждаю, учите эти темы. И несколько раз сами, не только ответьте, но просто проходите, и вы увидите свой потенциал. Это действительно чудо, потому что люди совсем только-только пришли в церковь. Вы можете себе представить, что с ними будет через 5 лет? Это все возрастет, и они будут, я верю, когда-то здесь свидетельствовать, и они вам расскажут, как Бог, Он может действительно взять это семя, излить на это дух свой, и будет результат. Поэтому слушайте эти кассеты, изучайте и дайте всем 12 до самых 1728 человека. И я верю, что, может быть, даже, как пастор сказал, не через 15 лет, а раньше. Те придут сюда, но в это время возрастут эти бизнесмены. И я помню, просто хочу попутно сказать, мы как-то молились, пусть Бог приводит бизнесменов. Но я вам хочу сказать, пусть лучше Бог поднимает бизнесменов из церкви. Потому что когда бизнесмены приходят, их нужно еще научить давать. И их не так трудно. Иисус сказал, трудно богатому в Царство Божие войти. Но я хочу сказать, когда наше сердце правильно перед Богом, и бизнесмены будут здесь подниматься, они знают, куда часть этих денег перевести. Поэтому молитесь за то, чтобы здесь бизнес поднимался, чтобы все люди видели, что ты был ничто, верующие поднимались, что ты был никто и ничто, стал обладателем всего, что тебе дает Бог. Благодарю вас. Спасибо, пастор. Все, еще 2 пункта, 3, я закончу. Первый пункт, как вы можете почитать вашего пастора, это отдавать его. Второй пункт. Согласно 1 Коринфянам 5, 17 по 19 стих. Это ободрение для вас, это самое или нет? Мы мыслим маленькими масштабами. Вот наша проблема. Они хотели $4000. Представляете? Ерунда какой-то. Еще, наверное, и расстроились.
когда никто не дал им. А Бог специально не дал им 4000, потому что Он это дал им 2 миллиона. Видите разницу? 1 Тимофею 5, 17 по 19 стихи. Достойно нашествующим пресвитерам должно оказывать сугубую честь, особенно тем, которые трудятся в слове учения. Ибо Писание говорит, не заграждай рта у вала молотящего, и трудящийся достоин награды или пропитания своей. Трудящимся достоин пропитанию. Очень важно, чтобы вы вознаграждали, компенсировали пастору или человеку, который трудится, дар Божий, который трудится над вами, пропитанием или наградой. Потому что написано, что не заграждай рта у вала молотящего. Вы представляете, что молоко, кто знает молоко, корова, что вол или корова, вы берете у нее молоко, вы кушаете от него, вы пьете, вы продаете, на этом вы живете, а потом вы говорите, зачем мне, это же уже дает молоко, вала дает молоко, или корова дает молоко, а зачем мне трудиться, мне так нравится пить, мне некогда кормить корову, некогда кормить корову. То есть тебе так нравится брать молоко, что некогда тебя кормить его. А кто из вас знает, что корова, которая не накормлена, и молоко и не даст? Вы не понимаете? Вот о чем речь идет. Не заграждай рта вала молотящего молоко. Не заграждай рта корову. Не перестань кормить. Ты не будешь давать ему есть, он засохнет. И не сможешь дать больше ни молоко, ничего. Не сможет малашить. Работать вала не может малашить. Вала не может работать. Если вы будете, если это то, что касается корову, а то, что касается вала, то же самое, вы будете его держать туда, вы будете его зацепить там и не дать ему есть, то же самое не может молотить. Не сможет пойти на работу. Аминь. Поэтому то же самое, вот почему написано дальше. Оказывайте сугубую честь и трудящийся, ваш пастор трудится, ваш лидер трудится, он достоин награды своей. Вот почему пасторян, если вы ходите в церковь, если вы в администрации церковь ходите, вы должны давать ваши пожертвования, ваши десятины, еще благословлять ваши пастырей. Некоторые пасторы не получают ничего. Но нормально, это было бы нормально, потому что трудящийся достоин пропитания, чтобы вы убедились, что ваш пастор получает хорошую зарплату. Пастор должен получить самую лучшую зарплату, чтобы он мог поднять вас и помочь вам состояться. Вы знаете, помните, когда здесь был Алексей Лидаев, он говорит, кроме 1000, которые он получает в церкви, что один бизнесмен, за который, просто, я не знаю, он молился за него или что, это просто бизнесмен назначил ему еще дополнительную зарплату. Это просто члены церкви назначал дополнительную пастору, что я буду тебе давать какие-то проценты из моего бизнеса, просто моему пастору. И вы знаете, он даже только говорит 0,01%. И это было на несколько раз больше той зарплаты, которую он получает в церкви. Трудящийся достоин пропитания. Но некоторые люди в миру будут это слушать, и они говорят, видите, приехали нажиться, или как это они говорят там? Да, нажиться на Украине и так далее. Это ерунда. Мы духовные люди. Мы знаем, что Слово Божье для нас авторитет. Аминь. Следующий способ, как вы можете посчитать вашего пастора, это помочь ему напечатать и издать его книги, кассеты.
и проповедь его, распространять его проповеди, его откровения. То, что вы получаете, то, что вы кормите, вы можете помочь исполнить это призвание, которое на нем, тем, чтобы распространять. То, что вы видите, что есть благословение, является благословение для вас, чтобы это пошло дальше и стало благословение для других. И, конечно, самим покупать эти проповеди, самим покупать эти литературы и дальше распространять их. Вы думаете, где это написано? Я могу вам показать. И служение Иисуса, вот так Он исполнил свое призвание. Евангелие от Матфея 9:26. Сначала 9:36, а потом 9:26. Там же, Матфея 9:36 стих сначала, а потом 26 стих. Видя толпы народа, Иисус, Он жалуется над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастора. То есть любой пастор, у него есть жажда помочь людям, толпе, народа, потому что они видят, что эта страна, этот город нуждается в спасении. Иисус видел, что весь народ нуждается в спасении, они как овцы, как толпы, как овцы без пастора. И что, каким образом Бог ответил на эту нужду? И 26 стих, и разнося слух об этом, о том, что Он делал, о том, что Он проповедовал, о Его деятельности, о Его чудесах по всей земле той. Разве это не класс? То же самое вы должны разнести слова это, проповеди это, слух, чудеса Божьи, свидетельства это, разнести по всей земле. Это есть один из способов, как вы показываете, что да, это служение благословения для меня, и что да, я участник этого, и я признательный Богу за это. Тем, что вы помогаете другим людям получать это. И последнее, конечно, никогда не присоединяйтесь слухам, ропоти и обсуждение, плохое слово о нем. То есть не ропщите и не присоединяйтесь никогда тем, которые говорят плохо или что-то такое о вашем пасторе. Проклятие за это идет на людей. 1 Коринфянам, 10 глава, 9-10 стихи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змея. Когда мы начинаем искушать Христа тем, что мы начинаем роптать, обсуждать, жаловаться и говорить сплетни о наших пасторах или о даром Божьем среди нас, мы начинаем искать Христа, и Бог просто убирает его защиту от змея. Духовный змей, то есть бесов, дьявола, нападение сатаны. То есть нету защиты, мы сами убираем. Своими ропотами мы снимаем себе защиты. И змей, это то, что случилось в пустыне с израильским народом. Это прообраз для нас, чтобы это с нами не случилось. Духовные змеи начнут пожрать нас. 10 стих. Не ропщите, как некоторые из них роптали, и погибли от истребления. Погибель неизбежна там, где ропот есть. Там, где ропот, там погибель неизбежна. Давайте станем. Там погибель неизбежна. Смерть, разрушение. Так что не ропщите на вашего пастора. Этим вы посчитайте его. Давайте поднимем наши руки Богу и будем молиться. Поблагодарите Господа за тот дар, который Господь поставил над вами. Поблагодарите Господа за этот дар. И скажите: Господь, я хочу научиться побеждать. Я хочу научиться разрешать мои проблемы через Его жизни. Я хочу познать Его. Я хочу понимать Его. И я хочу научиться, Господь, состояться через того, как Он состоялся.
Мы молимся. Просите Бога, чтобы Бог показал вам Иисуса через вашего пастора, через тот дар Божий, который над вами. Чтобы Бог вам показал, какие вы хотите, Он хочет, чтобы вы были. Какими вы можете быть. О, попросите Господа, молитесь Господа об этом. Господь, мы благодарим Тебя, мы славим Тебя за это слово, которое Ты даешь нам. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты поднимаешь нас, Ты открываешь наши глаза, чтобы мы видели, где стоят наши благословения, где Ты запрятал наши, Господь, благословения. Мы, Господь, признаем и осознаем Твой дар, Господь, признательны те дары, которые Ты даешь нам. Мы даем себе отчет, каемся за всякие то, что, недоделки наши, за ошибки, за пренебрежение, за то, что мы не занимались, не были достаточно внимательны Слову. Мы просим, что Господь помоги нам с сегодняшнего дня начинать изучать тот дар, который Ты дал нам. Начинать изучать эти дары, которые Ты даешь нам именем Иисуса. Помоги нам, Господь, во имя Иисуса, принять в сердце, обращая внимание на каждое слово, которое мы получаем. О, именем Иисуса, мы благодарим Тебя. Мы признательны Тебе, Господь, за то слово, которое Ты открываешь нам. Дай нам быть не только слушателями, но и делателями слова. Именем Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Послушайте, братья и сестры. Я забил в эти все дни просить. И мне постоянно говорили, каждый день приходили люди, которые первый раз не приняли Иисуса. Если вы первый раз, вы еще не приняли Иисуса, подойдите, пожалуйста, сюда. Кто-нибудь из наставников, подойдите, чтобы к вам подошли. Право от меня. Пожалуйста, подойдите сюда, мы будем молиться за вас. Если вы первый раз, а также есть шамадан, есть ящики пожертвования. Если кто хочет делать пожертвования, здесь впереди и там в центре служения есть. Кто первый раз служение сегодня, подойдите, пожалуйста, мы будем молиться за вас. Да благослови вас.